Обезьяны-пауки или ателесы – это удивительные приматы, обитающие в тропических лесах Центральной и Южной Америки. С их длинными, гибкими конечностями и хвостами, которые служат им как дополнительная рука, они ловко перемещаются по деревьям. Но вот что делает их по-настоящему уникальными: когда они встречаются после долгой разлуки, они обнимаются. Представьте себе этот момент: вечный шелест листвы и пение птиц в тропическом лесу. И вот на фоне всего этого, два обезьяна-паука замечают друг друга. Их радость неописуема, они спешат навстречу друг другу, их хвосты переплетаются в нежных объятиях, лапы крепко прижимаются друг к другу. Это мгновение полно искренности и тепла, оно словно напоминание о том, как важны дружба и поддержка. Эти объятия – символ их единства и любви, которые могут растопить даже самое холодное сердце.